Кадрлы Довтар, мы сейчас собираемся снять Вайн. Вот мы нашли красавчика тренера, он будет в главной роли. Вообще это его Вайн получается, там он в главной роли, а я так себе на вторых ролях буду. Давно хотела этот Вайн снять, но многие тренера почему-то не соглашаются. А как зовут вас? Айдар. Айдар? Откуда? А чё? Чего? Почему? А что ты был, я не поняла? Мне просто сразу в голову пришло это. С той деревни, откуда я родился, сказать. И чё? Давайте, говорите. Иске Кайышкаула. Чё? Как еще? Иске Кайышкаула. Это где? Кармаскалинский район. Из Кармаскалинского района. Иске Кайышкы ауылына кайнар салям от тренера Айдара Довтар. Сейчас будем снимать прикольненький файл. Давайте. Чё, кого попросим? Еще одного красивого красавчика качка нашли. Много их тут, вообще полный зал качков, мужиков. Не знаете, где найти мужиков? Вот, пожалуйста, приходите. Все мужики, красавчики, оказывается, обитают здесь. А я думаю, где же красивые мужчины? Вот, оказывается, они где обитают? Когда? Ну что, будем снимать? Может, вот так делать? Что-нибудь надо делать движение? Чем? Можно заставить Арсений. Может, вот так, как будто вот так, назад. Не только для ролика. Хочу похлопать, потрогать. А вот теперь только представьте. Это я специально, чтобы еще раз хлопать, переснимать. Давай. О, вот так, все, я прохожу, давай, терпи. Спасибо большое, Айдар. Все, За аренду попы. За аренду попы. Огромное спасибо. За штатив, за аренду штатива тоже спасибо большое. Сразу отметку Фреда. Представляете, мы? Вот так вот Довтар. С кем-нибудь Вайн начинаешь снимать, сразу говорят, отметь меня. Ладно, я отмечу. Я только в сторисах отмечу. Но не в Вайне, ладно? А, кстати, будем снимать это, Ваня? У меня же еще много. Ваня? С попой. Давай, Связанных с попой, у меня Вайнов очень много. Снимем и баню, и все там. Какую баню? Слышали, какой звук был от попы Айдара? Мощнейший такой. Я чуть-чуть хлопнула, и прям на весь зал, как эхом разнеслось звук от его попы. Пам! Чего это я забываю поставить? Кексики-шмексики. Вот я напросилась к Эльвире на кексики-шмексики. Что за кексики-шмексики, скоро, Довтар, узнаете. Итак, короче, Довтар, мы пришли к Эльвире в гости, чтобы испечь корзиночки. Очень полезные корзиночки. Вы их можете есть хоть сколько угодно и не будете толстеть. По рецепту Эльвиры. Короче, у нас будет темле тамак рубрика. Погнали! Оказывается, они очень полезные, и их много можно есть. Кстати, много можно есть, нет? Ну, наверное, нет. Вообще, как бы я за баланс БЖУ. Что это такое? Белки, жиры, углеводы. Это блюдо подойдет тем, кто не может набрать свою норму белка. Да, вот, кстати, норму белка я не могу набрать, Довтар, потому что я вообще мало ем, но если я что-то собираюсь есть, то лучше, допустим, я хочу сладкое. Почему-то меня в последнее время тянет на сладкое. Это оказывается из-за того, что у меня не хватает белка. Брокколи. Ага, брокколи. Отварное, да. Ага. Куриная грудка отварная. Ага, куриная грудка отварная. Тесто слоеное готовое. Ага. А тесто слоеное можно любое брать, да, получается? Ну да, можно любое, как бы готовое. Угу. Его там много не будет, мы его тоненько раскатаем, это будет как основа для нашей корзины. Яйца. Кстати, давайте-ка посмотрим холодильник спортсменки. Итак, Довтар и фитнес-тренера. Это что такое? Это консервы. Консервы с чем это? Филе индейки. Филе индейки. Получается, надо филе индейки есть, да? Ну да, там тоже много белка. Сгущенное молоко почему-то. Это не мое. Это вообще я не поняла. Тренеры Эльвиры, присмотритесь, пожалуйста. У нее есть сгущенка карломанская. От карломанской сгущенки никто не может отказаться, даже фитнес-тренера. Итак, что дальше у нас? Так, это томатная паста, какое-то масло, яйца, масло домашнее топленое. Значит, получается, такое масло лучше есть, да? Да, да. Угу. Масло ГХИ и топленое масло. На нем, кстати, можно жарить яйца. Оно не горит, потому что. Вот. Но опять же нужно контролировать, много не нужно. А сливочное масло, значит, хуже получается, да? Ну, как бы, если человек не профессиональный спортсмен, если просто
придерживаться здорового питания, то женщине нужно обязательно кушать масло. Мгм. По По утрам, да. Да. Вот Эльвира Да. мне сказала, я сегодня Это, бутерброд сожрала это очень утром. важно для кожи, Мгм. для гормонального баланса, чтобы не было проблем с циклом. Деревенское масло, полезное, между прочим, которое я заказываю с Абзелиловского района. Я не просто так по 35 килограмм заказываю. Потому что оно полезное. По 35 килограмм. Вот сколько я ем яиц. Да? Ага. И сколько в день яиц надо съедать-то на самом деле? Всех по-разному. Да, ну вот, В допустим, зависимости от цели. Я вот 5 штук нормально. вареных или в любом Ну, виде. нет, в любом виде. Яйца Чтобы с очень желтками, полезные. желтки же жирные, чтобы Ага. с желтками не перебрать жиров, я покупаю вот Чё это такие такое? белки. Удобное яйцо? Это Да. что такое? Это просто отдельно белок. Вот. Офигеть! Чтобы желтки не выбрасывать. Просто когда я жила с детьми, желтки доедали дети. А. Сейчас я живу одна, Ага. и меня жаба давит желтки выкидывать. И я покупаю вот такие белки. Офигеть, я впервые такое вижу. И сколько стоит такая бутылка, Что-то около 200 допустим? рублей, что ли. И где, в каком магазине В можно ленте купить? я беру. В ленте, представляете? Кокосовая, ореховая паста, опять-таки вредная. Нет, не это кокосовое масло. кокосовое масло. А Ореховая это- паста написано. Да. Господи, ну я ее не ем. Гранатовый сок, масло льняное, дякская томатная паста, потом молоко пьет доктор, ага, кефир, Безлактозное. безлактозное молоко пьет, потом вот опять куриное филе, капуста квашеная, греческий Ферментированный продукт, йогурт. кстати. А я думаю, откуда Азалия вот эти йогурты начала брать? Вот, оказывается, от Эльвиры, наверное, увидела. Творог, смотрите, доктор. Что тут у нас лежит? Ага, кабачки, видите, все полезное. Я смотрю, что в контейнерах много чего, да? Это вы себе еду подготавливаете, так получается, да? Сыр, да, Нежирный. сыр, нежирный сыр натура. Потом тут опять овощи. Ага, тут тоже доктор. Ой, это сельдерей или еще Да. что-то в упаковках. Целая, короче, полка для сельдерея. Вот так вот выглядит холодильник, доктор, спортсмена и фитнес-тренера. Мое мнение такое. Когда ты идешь на снижение веса, Ага, ну, грубо говоря, на диету садишься, ага. не нужно себя строго ограничивать в чем-то. Не нужно себе запрещать какие-то продукты вообще. О, это мне нравится. Мне этот подход, доктор, нравится, что не надо себя ограничивать. Нет, ограничивать не в плане, что жрать все подряд. Ага. А в каком плане? Вернее, жрать в неумеренных количествах, а Ага. в плане, что не нужно запрещать себе какие-то отдельные продукты. Мгм. Я вообще в жизни никогда не любила, допустим, бисквитные торты с масляным кремом. Ага. Но вот в прошлый раз я когда сидела на сушке, на жесткой диете, мне постоянно хотелось этих тортов и именно вот этого масляного сладкого крема. Это я не знаю. это Вот было правильно что-то говорят, такое. запретный плод, сладок, вот. Да. Да, Поэтому да, я да. девчонкам с вами говорю, не нужно там себя в чем-то урезать. Хочется, ну поешь ты там. Мгм. ну, А спокойно. сама ты, Эльвира, урезает, сама ты себя постоянно ограничивает. Знаю. А своим вот клиентам говорят, не надо себя ограничивать, ешьте, но в меру. Но они же не спортсмены. А Эльвира, между прочим, кто не в курсе, да, она как там, выступает на этих всяких конкурсах. Ну, вот эти бодибилдеры. Вот такие. А, бикини? Да. Фитнес-бикини, фитнес-бикини. Она во всех конкурсах участвует. И прикиньте, она является самым старым старожилом. Ой, не старым, это я неправильно выразилась, это как там? Самой старой участницей. Самый старый участник. Ну ладно, что мы честно говорить будем? Что вы, блядь? Самой старой участницей она является. Там, говорит, в основном все молодые, говорит, и Эльвира говорит, что когда ее видят, о, говорит, наша это пришла. Старушка. Говорит, старушка, говорит, наша пришла. Вот такие кусочки. Ага, мы такие кусочки разрезаем, да? Да, ну сначала нужно на соцветие поделить. Ага. Тут, получается, вообще мы масло ничего не используем. Абсолютно. Нет. Из вредного тут, короче, только тесто, да, получается? Из вредного тут только тесто. Я считаю, что тесто это не вредный продукт. Это хлеб всему голова. Я не запрещаю хлеб кушать. Можно хлеб есть, понятно? Так что рахатая бить маша. Я вон с утра вот сожрала бутерброд с маслом. Как Эльвира сказала, что масло надо есть. Для кожи хорошо. Тем более Да. сейчас у меня обвисла кожа. Вот посмотрите, мне 45 лет, да. И как я выгляжу со своей обвисшей кожей. И Эльвира стоит 51 год. 51 же, да? 50. А 50 лет? 50 лет, на 5 лет меня старше, да.
а кожи ни одной морщинки нету. Порционные кусочки, доктор, вот так вот нарезали. И потом вот эти вот квадратики Эльвира вот раскатала вот так Тоненько. вот. Мгм, Да. тоненько. Кладем прямо в эту дырочку. Нет. Маслить не надо, Нет, получается, это да? силиконовое, короче, оно не прилипает. Короче, без масла, без грамма масла готовить надо, доктор. Брокколи мы накрошили, вот так вот, да? Накрошили куриную грудку да. отварную. Отварную. Разве может быть ПП вкусный быть? Не знаю, но сейчас узнаем, вкусно ли ПП или не вкусно. Что мужики маффины просят в фитнесе-то, в клубе-то? Да. Мужики, а что вы их кормили этими маффинами, что ли? Нет. Нет? А почему они просят? Поэтому и просят то, что не кормила. Да? А откуда они знают про эти маффины? Ну, Кто-то- значит, они пробовали? Нет, кто-то тогда что-то сказал. Угу. И, короче, и все. Да? Ну, а что вы это, не хотите вот эти маффины-то угостить-то? Одного мужика прямо очень настырный же просто у вас маффин. Как Ага. не придешь в фитнес-клуб, он подходит к Эльвире и начинает просить маффин. Понимаете? Он говорит, ты маффин не принесла? Эльвира, а ты маффина не принесла? Постоянно так говорит ей. И я тогда подумала, думаю, я еще тогда услышала про маффины, про вот эти вот корзиночки полезные. Я такая думаю, что за маффины? Думаю, что за без конца этот мужик просит маффины? И что самое интересное, да, этот мужик постоянно еще к Эльвире подкатывает с этими маффинами. Я так поняла, он не просто так подкатывает, да? Да? Это что, ваш ухажер, что ли? Нет? Угу. У меня нет ухажеров, Почему? потому что мне никто не нужен. Не нужен? У вас что, климакс, что ли? Нет? Нет, Нету? Вот у меня климакс начался, доктор, мне тоже никто не нужен. у меня такая жизненная позиция теперь. Да? Почему? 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 Что за жизненная позиция? Давайте расскажите. Блин. Что, Не блин? знаю, хватит, я была 3 раза замужем. 3 раза замужем была Эльвира. Официально. Официально. И устала от мужиков. Такая, Да. думает, ай, нашу, 4-й раз я замуж не пойду. Не знаю, может быть, если... Никогда не подвернется- говори никогда. Да, подвернется какой-нибудь. Угу. Который вон Девчонка. маффины просит без конца у Эльвиры в фитнес-клубе. Угости маффинами, угости маффинами. Может быть, это и 5-й муж? А, 4-й, то есть. Бля, я уже запуталась. Боже упаси. Вот многие жалуются, что отварная куриная грудка слишком сухая получается. Ага, Я, например, варю, когда грудку, ага. кидаю туда в бульон зелень от сельдерея, листочки. Зелень от сельдерея. Да, Ага. ну вот покупаешь сельдерей, там вот эти вот кустики сверху. Ага. Есть же? Ага. Вот я их отрываю, туда кидаю. И чё? Во-первых, ароматное мясо получается. Да? Да, серьезно. Ничего себе. Ароматное получается. И сразу я не вынимаю мясо из бульона, когда сварила. Ага, Даю немножко постоять. ага. И мясо уже не сухое. Да? То есть оно, да, оно немножко... Лайфхак от Да. Эльвиры. Я же забыла, доктор, показать вам морозильник-то. Сейчас, доктор, я хочу показать морозильную камеру, что хранится в морозильной камере у Эльвиры. Так, смотрим, доктор, какое же мясо она ест. О, блин, тут, короче, ягоды какие-то замороженные, это зелень, масло опять-таки. О, это что такое? Маргарин! Не мой. Не мой, это дети принесли. Это я детям иногда пеку. Ага, детям печет Эльвира. Так, дальше. Это что за мясо в основном? Это куриная грудка. Куриная грудка. Везде куриная грудка. Что получается, вы только куриную грудку и жрете, что ли? Ну да. В смысле, а говядину что, нельзя? Очень редко. Нет, можно, но в Уфе не нашла места, где можно нормальную говядину купить, поэтому перестала просто заморачиваться. Угу. Курицу я ее покупаю и сразу по мешочкам раскладываю. Ага. Всё так Еще я аккуратненько. ем Рыба, форель. форель. То Угу. есть я ее тоже беру туши и сама Ага. разделываю. Ага. Вот на такие порционные штучки, чтобы Ага. прийти с работы, раз, разморозила. И На что, два за один раза. присест сколько форели съедаете? 2 Ну, куска? Грамм 150. Грамм 150 это 2 куска? Ну, нет, кусочек. Один кусочек? Да. Я со своим уменьшенным желудком, доктор, да, съедаю 2 куска, а Эльвира без уменьшения желудка съедает всего 1 кусок. Я скоро растолстею, походу. Да. Еще я делаю вот такой фарш из грудки Ага. Тоже из курицы, да? Да. Это с зеленью. с зеленью. Угу. Вот. Но это на всякий случай, когда там готовить некогда, когда что-нибудь лень, вот Ага. тоже фарш. Угу. Короче, Это я везде, делаю сама. везде, короче, курицу, доктор. Примерно вот так вот получилось. Такие цветочки. И сейчас Эльвира начнет заполнять брокколи.
еще сыр. А, вот это яичный белок. Белочек. Мгм. А яичный белок выглядит сам как этот желток. Да. Короче, чтобы не было перебора. Мгм. Мы же потом считать будем. взвешиваем? Да, мы же потом посчитаем БЖУ. Ага, БЖУ. Мгм. Я до сих пор не могу понять, что такое БЖУ. Вот эта футболка мне так понравилась, а я обычно люблю у людей выпрашивать то, что мне нравится. Ну, вот эту я тогда подарю. Так, ну и вот это все брокколи, наверное, сюда не Спасибо, спасибо. Вы просто знаете, вот эта вот футболка на мне тоже Эльвирина, между прочим. Прикиньте, оказывается, Эльвира своими руками вот такие прикольные футболки делает. Ну вот смотрите, классно же, да? Вообще прикольненькая футболка. Она, оказывается, берет, отрезает рукава, отрезает футболку и делает такие прикольные модельки. По 2-3 штучки сначала кладем доктор брокколи. Отварные. Брокколи мы все разложили в эту корзиночку. Хаотично. Сейчас мясо надо тоже взвесить. Все взвешиваю, понимаете? взвешиваем для Я того, привыкла чтобы- на глаз все, а Эльвира все взвешивает. И сейчас Азалия тоже взвешивает, чтобы не переборщить, да? Сейчас мы взвешиваем для того, чтобы высчитать БЖУ вот этих БЖУ, корзиночек. да, БЖУ. Забываю постоянно про БЖУ. По 2-3 кусочка, видите? Да, потому что нам же 2-3. сюда надо еще белочек Мгм. яичный. Так, мы сюда что положили? Зелень. Это вот это яичный белок, да? Да, в яйца. Лучок, укропчик, петрушечка. Соль, значит, можно, да, Эльвира? Вот. Соль нужно. Мгм, посолили, доктор. Да. Потому что если совсем соль не кушать, это же калий. 2-3 столовые ложки заливаем вот эти вот корзиночки. Вот видите, вот так вот мы их заливаем, доктор. Натерли 80 граммов сыра легкого, 16%. И вот так по чуть-чуть сверху присыпаем. Красивенько, чтобы было. Сделали вот такую красоту. Красота. Аппетитно выглядит. Все, духовка у нас разогрелась. И ставим до готовности. Будем спичкой. А сколько градусов духовка-то? Примерно 190-200 градусов. А по готовности сколько готовят? 10-15. А, Там уже ну все вареное. Главное, чтобы сейчас у нас тесто пропеклось. Тесто тоненькое. И яйцо, чтобы схватилось. Смотрите, какая у нас вкуснятина и красота получилась. Ой, блин, шикардосно. Да, сейчас мы будем с Милюшей кушать. Сейчас будет дегустация, доктор, и я вам скажу честно-причестно, вкусные ли эти белковые корзиночки или нет, или полная ерунда. Ой, каравай, доктор, очень красиво и аппетитно выглядит. Попробуем. Не горячий? М-м. Вкусно! Нифига себе! Я не думала, что пупешная еда может быть вкусной. Я думала, вкусная еда бывает только в том случае, если ты используешь много масла, Нет, не обязательно. много жирного мяса. Вкусно, да. Очень прикольно. Очень прикольно, доктор. А можно я этот штуки 2 азальки заберу? Конечно, половину забираю. Ну, очень вкусно. Вам все равно есть нельзя. Вообще вам можно одну штучку оставить, остальное забрать. Да нет, чутью. А это сколько можно есть? Надо считать. Надо считать это, да? Да. Мне понравилось, это прикольно очень. Да. Полезно то, что брокколи, Мгм. белок, мясо, Мгм. сырный, жирный, ну чуть-чуть теста. Не страшно. Не говори. Ты что можно? Ну его мало. Совсем чуть-чуть. Харап. Мне целый уртазик Эльвира берді. Нейдер, ПП рецепт бойынша бішірген нәмекейлер, тәмлі нәмәләр. Это ППшная. Что можно вообще все ведро кушать? Нет, инде. Попробовала. Ашаймаң, знаешь, какой он сытный. Мына қара. Немендей, не бішірдік. Слоеное тесто, кстати, алыр керек. И этот надо взять, формочки. Попробуй. Интересно, да? А? Интересно, а чем он? Курица, да? Курица, брокколи, сыр. Эльвира вот предлагает в Белорецк походка барга. Вася. Ну ты можешь тоже с нами поехать. Мы хотели, конечно, сначала девичник, но потом Эльвира да Белорецкий, да, девушкам опасно в лесу одним гулять ты. Поэтому... Атла беруге, а что ты хотел? Хотите сами? Нет, бізге мужиктар керек. Когда? Ну,
где там ходить, Белорусский район большой? Зубчатка хотим. Пешком, что ли? Пешком инде бәтәсә нимәмен? Туда же метод возит. Нимәкәй? Ну пускай отвезут, то дальше пешком инде. До горы же не везут там. На горы везут? До горы везут? Да, и вези под гору. Терлянда. Или барайгаля. Ну давно хочу походка Альберт. Только Исмейханда. Это зожный поход был. Фига себе, жизнь поменялась. Чего поменялось? Сложный. Такой, если тебе скажешь, ты были сама прям. Ниме, яңдан айтайын. Чего говорилось, давай. Говорил, фу, блин, говорила. Люди меняются. Сундуктар, люди, оказывается, меняются. Я это сама по себе поняла. Вот я сейчас не пью, занимаюсь спортом, да, и хочу ходить в походы. О! Нифига себе, каракудаля! Это что такое? А? Это что, скамейка для бани? Да? Прикольненько. А Нави, можешь ведь когда хочешь? Сколько меня Иланом яңы скамейка эшләте? Эшләгән гимәйне. Тұрып қара. Ма? Сейчас мы протестируем. Бисмилла. А что так жестко? Оқасасың. Бермей күтімді хүйектерім сыққанда қазір қайда отырғанда мен жестко. Ботекс шақ көтіңе. Круто, да? Вот рахаттар отырып ю. Апчу қырдары қырмаған. Есейбетен қырылған. А? Юқ қанчыра керек? Вот же как красиво сделал. И мотор тебе штеп қойған. Вот молодец, Альберт. Да, бұл саған индіріп қойып қарайған. Бер, көтерме, бер бізем. Ладно, удым көтерем. Я вот эту скамейку, знаете, сколько просила Альберттан? Илай. Мне там давно уже пора красивую скамеечку сделать, баню. Блин, мусочка или кетсе. Бұяғына, значит, қоймаған тақта. Мына түшіреді. Бұяғында жоқ. Ну, итмал тақта, как раз ровно тақта. Бұяғында, значит, қойған. Екі тақта ровно кіріп кетті бейт. Хитрушкина, бля. Ну, аяқтарын бұсырға керекмейді. Керекмейді. Вот, туда-сюда, шылдырып Ну, міне, шулай шылдырамын деп тәсің көкеріңіз. Вот так моешься. Бейт түгіл мо. А вот ты ранганды мынау бәлекейді. Бұл скамейканы тоже Альберт іштеген отырғысы достар. Знаете, ей сколько лет? 16 лет. Бұнда вообще күтті хаймай, даже мне күтті хаймай. Әне секен мұнда отырып еуін, әне? Әжілейін. Өз ел елағандан бұл скамейка іштетеді. Все равно. Вот сенен приходится өз ел шулай пилейттірге білер. Вот біз бейселер, бұма хақы біз. Пилейтті өсі бейселер. Ничего бы дома не делалось. Согласитесь, когда? Так же, вот на самом деле, из-за того, что мы, женщины, включи свет, я не дорассказала, из-за того, что мы, женщины, пили мужиков, вот так мы хорошо живем. У нас все вперед идет, все делается, все уют создаем, бақса утыртабы, все покупается, все из-за нас, из-за женщин, из-за того, что мы пилим мужиков. Так что мужики вместо того, чтобы бухсейнерга и говорит там, без конца ты меня пилишь, пилишь. Лучше спасибо бы вы нам сказали. Сказали бы, ой, наши женщины, давайте пилите нас, мы вам очень благодарны. Это правда, между прочим. Не было бы нас вообще вот этого всего бы не было. Что на берег койга? Неправда. А? Неправда. Ну вот согласись. А? Ну ты мне сегодня мен сен делал, сделал. Ну потому что меня өз ел осы скамейканы алмаштырырға иланым меня. Өз ел даңғылғына штаны. Согласись, вот если бы мы не пилили вас, вы бы ничего не делали. Да? Да. А? Да, Дима? Хорошо. Ни один шашлык не сравнится с шашлычком, который приготовил Альберт. Посмотрите, какая красота. Почувствуйте этот аромат. Видите, аромат идет к вам. Ой, какие красивые, да? Видали? И еще у нас вот такой вот лаваш. Вот тоже его. Все. Пешкен уже, все. Вот такой вот. Мы его тоже подогреваем. А я пока это. Ух ты, какая красота. Можно я попробую? Ну, пошли, тебе. Еще пысырақты қоясың әпестіне. Немеге ол бұсырақ? Пысырағы? Немеге бұсырақ? Она раза. Әнше маған бұсырақтан? Это я с него пысырағын Битімді, блин, жандырдым. Что-то не выходит. Блин, Альберт. Очень вкусно. Блин, ну что там, Альберт? Очень вкусно, а?
Если сондай хатарных тамде у нас на обед будет шашлычок, горячий лавашик и свежая отварная картошечка, доктор. Ну, купили шашлык, баранина шашлык. Не очень. Ну, ладно, наоборот, петинде. Шуяктарда должны уметь шашлык жарить. Что это умеет? Ну, может, нам так попало. А? Может, нам только так попало. Алла, bir tane шашлык сатмам. Ой, мне плохо, друзья. Я переела шашлыка. Очень плохо. Я дышать не могу. Прям вот все здесь прям встало и не переваривается. Если бы вы знали, какое это состояние дурное. Прям дышать даже невозможно. И обратно все лезет. Была рашотра, ты был, обратно все лезет. Тебя лемя видела, а ты. Все подумают, что шашлык какой-то невкусный. Вкусный, вот из-за этого я и переела. Да, блин, никак не могу научиться, доктор, контролировать свой жор. Поэтому я и сделала операцию-то, резекцию желудка, потому что я не умела контролировать свой жор. Аудым дытыял майне. Вот, из-за этого я сделала ведь операцию. Ну, хадер все равно меня аудым дытыял майе. Ну, ладно, Аллаха шукр, из-за операции я лишнего не могу съесть. Вот чуть-чуть лишнего съела, мне уже плохо, все. Я вообще ничего не могу уже. Ни пить, ни есть, вот дышать даже не могу. Ладно, хоть разговаривать более-менее могу с вами, дорогие друзья. Но как же с вами не разговаривать? Это у меня не отняли. Я же языком зарабатываю. Че вы там? За нами ходите? Короче, нас преследует какой-то белый рыб с руками. Короче, нужно похоронить. Каждый день ездить на завтра. Самый лучший ученик. А я как раз тоже скоро. Узнаете. Опа. Здорово. Шап. Вот сегодня қарқалай матыр киініп алған, ай? А то. Ата киініп алала, севір не рейді. Бұл вообще севір түстер Согласен. И удесер киіп алған. Короче, вот мы, как всегда, накупили кусты носики. Набор домохозяйки назвал Азамат. Набор домохозяйки ранемейна. Только практичные гостинцы, доктор. Сей, май подсолнечный, рожки, каймак, сыр с зеленью, сыр ламбер, сигарет, чай, и сок. Вот такой вот. Еще тюнда коньяк я-то, ну ладно, он курит нормально. Ну, конечно, нет там коньяка, чего вы гоните? И как всегда оплачивает Азамат. Сафонов, оплатить? Сафонов оплатить. Я чуть-чуть опоздал, чтобы Да. он специально оплатил. Специально он такие генерали. Обычно у нас всегда Наиль оплачивал. Карамык. Кустена сыр кунакка юрга ярамай, между прочим. А, кстати, что еще хотела сказать, доктор? Кайберада думают, иногда, если мен курхатмахам кустенесте, значит, мен кустенес алмаганым. Нифига подобного, доктор. Буш кулмана мен редко юрюем. Если мен буш кулман кигенем екен, это просто чистая случайность, форс-мажор какой-то, мен, значит, вакытым болмаган кустенес алырга. А так мен нык йомарт киши. И особенно, когда мына ушу икеу түлей. Вот так. Короче, доктор, куда мы едем-то? Мы едем к нашей ученице. К Лили. К Лили. А что за Лили-то? К Лили, К Лили. Ну, Лилия. которая на Зовут бизнес-завтраке у нас была. Которая Которая сказали, из там них? Октан. И сейчас он переехал сюда. И тоже ремонт делает. Тоже ремонт Да, у делает? нас по традиции наша ученица. Да, по традиции. Лучшая ученица делает ремонт. Да. Почему лучшие ученицы делают ремонт? Потому что деньги есть, доктор. А ремонт ведь не дешевое удовольствие. Иля Шапа делает ремонт, короче, да, вот молодец. Я делаю ремонт, Аллаха шукр тоже. Наши лучшие ученицы делают ремонт, Аллаха шукр. А Наиль ремонт не делает. Выводы делайте это сами. показатель хорошего заработка. Кто Делайте делает вывод ремонт? сами. это Наиль делает ремонт. Хорошо зарабатывает. Кто у нас не делает ремонт? Вот он. Да, Карамаек не делает ремонт. Значит, он плохо зарабатывает. Переход, Карк, переход, брат, переход. Переход, делай переход. Шап. Ну, как мы сюда решили переехать-то? Ну, не знаю, мы давно собираемся переезжать. Давно? Да, дом начали строить это 5 лет назад. А, вы уже 5 лет назад банда начали строить? Да, мы потихонечку сами строились. С чего? Вот молодцы. Построились, переехали. В июле бы переехали. И что, как довольны мы? Ну, нормально, да? А что нормально? Нормально, это значит недовольны. Ну, нет, ну как-то с города переехали, поэтому немножко тихо, спокойно. Кетели, бында наоборот, тебе тихо, спокойно. Городта шау-шу бугума керек міне. Қартайған сайын наоборот еще қола қарай городтан. Короче, бында практичный кустенстер алды. Это самое главное. А мен ярата қойдым сондай кустенстер. Май, рашки, сондай мақамалар. Қаймақ, күт. Ну, самый керекті неме бит? А всякий конфет-менфет ятмайм. Бұрын тұрышты ярым.
Ремонт нету, поэтому так сильно не обращайте. Ну что, это кускер, да, что вы хотите? Зато шикарнейшая кухня есть. О, мы будем снимать только возле кухни. Вот, шикарная кухня, дорогая, очень, типа, очень дорого, пожирает. Вот, көрдіңіз достар, менің подписчиктар обучение алалар оқып алалар да на менеджера маркетплейса, шунан соң и все, перестать мои сторисы смотреть. Потому что Шлейдер, вақыттары, на самом деле. Лили даже личный кабинет, она он там, курхертерге ушманы, прикиньте, на первый этажда, она личный кабинеты бар. И уж он да, утырып ишлей. Даже свой кабинет есть. А у тебя нету своего кабинета даже. У меня офис. Да, там Офис становится. Кстати, на Лилияның ире Борис, весь үйде, ошын, весь уйт қолдарман төге. Представляете? Нам не дали показать этот дом, рум-тур, потому что стесняется то, что типа еще не доделан. Типа. Ну, вообще дом. Хотя на самом деле очень красиво. Да, вообще шикардосный дом. 140 квадратов. Наверху 3 спальни и гардеробные, и санузел огромный. Прикиньте? Вот так. Лилия, не надаемся. Картофель пюре, что ли, съели? Алла, как мы тут картофельное пюре? Быстрее это и все. Правда, и китефтели, картофельное пюре, кукей, огурцы, помидор. Кукей, видите, да, тут Лилия подготовилась. Лилия, бақсақ жоқ, блин, а мен, ну, огурцыны помидор алайын екен деп ойлап тұрдым, айтам, наверное, бақсағы бар, сен де үй алмадың. Yok benim baksam yok. Менеджер маркетплейсаның вақыты жоқ бақса қараға, между прочим. Ну, жақсы іште, мен хатывала. Она по-другому стрижет капусту. Да. Лилия, ты сколько сейчас зарабатываешь? Ай, Борис там, дорогая. Борис, вот, давайте, Борис, иди куда. Ай, утро. Давайте. Ай, утро. Ай, постой, Борис. Сколько зарабатывает Лилия? Что знаете? Не знаю. Не знаете? Ну, нормально. Не знаю. Вообще Вот нет, что ли? В смысле, она прячет доходы? Не спрашиваю ее. Да? Да. Лилия скрывает доходы от мужа. Как иногда делаю я. Это вырезаем, чтобы Альберт не видел. Лилия. В итоге сколько дали, Лилия? Да, Лилия, это ли? Давай, Ирине, ищи туннель. А он знает? А что теперь? Не знаю точно. Хотя точно цифра он не знает, но выходит около 140-150 тысяч в месяц. Нормально? Видимо? Ну да, хватает, но и хотелось, конечно, больше. Ну, всем охота больше. Я тоже хочу больше зарабатывать с продажи своих костюмов. Че, кстати, где мои костюмы большого размера? Что, я ем. Как я про костюмы вопрос задаю, а сама что-нибудь да придумает. 140 тысяч в месяц, представляете? Это очень хороший результат, между прочим, Туфтар. А сколько времени тратите? По времени сколько уходит? Ну, по времени, так как у меня несколько же селлеров, и я еще являюсь руководителем отдела продаж, плюс я еще куратор в обучении вольной или с Азаматом, поэтому у меня время уходит целый день. Ну, извините, ради 140 тысяч, наверное, целый день можно потратить. То есть, Ну, да. это слишком облачно, наверное, 2-3 часа в день тратить и получать 140. То есть это нереально. Целый день это иртенсак не сена на алпкийском. Ну, я сажусь с 9, получается, час до 2 у меня обед, и до 6 я точно стабильно сижу. 8-часовой рабочий день, да. Да, и плюс вечером где-то часу я принимаю домашние задания. 140 тысяч зарплата. Вот так, Туфтар. Вы тоже можете так же зарабатывать. Сидя дома, между прочим. Лилия, а какие задачи вообще выполняете? То есть вот я в кабинетах селлеров вас. Лилия, Еще раз а что напомните, вы да, потому что... Завтра. Потому что это, да, когда мы с вами на завтраке виделись, да, у вас там зарплата, по-моему, где-то 70-80 было, насколько я помню. Да. Там у вас одни задачи были. Вот сейчас, как бы, да, вот что прибавилось, кроме кураторства? Ну, кроме кураторства, получается, я руковожу открытием магазинов. Если говорить о руководительстве отдела продаж, да, маркетплейсов, то есть на мне лежит открытие магазинов производства нашего. Я участвую сейчас в производстве, то есть выстраиваю, ну, говорю, что, допустим, мне нужно на 1 сентября такой-то, такой-то товар. И производство делает, да? Да, производство делает. То есть, А как это открытие магазина? ну, вот вы же открываете, например, магазин, когда вы открывали, одежда, вам же кто-то его открывал? Ну, имеется в виду, у нас, ладно, наше уже юрлицо было, да, тут же, получается, новое юрлицо открывается, да, кабинет Wildberries открывается, вот модели разрабатываются. Ну, по сути, все то же самое, что мы делали. То есть делаем. Так что, Туфтар, если у вас нету магазина и хотите открыть, сначала иногда бізде оқып алады. Потому что мен сізге теге уақыт айтайын бе енді. Бізде оқып алмайынса, сіз селлерден енді селлер шықпайсыз. Потому что вы не будете знать вообще этот рынок, Wildberries и Озон. А если вы получите у нас профессию менеджер маркетплейса, поработаете немножко, узнаете всю подноготную внутреннюю кухню Wildberries и Озон, вам намного будет легче стать селлером. Так что всем селлерам рекомендую тоже ухвалка у нас. Ну я же права. Азы можно получить? Наши ученики, которые стали селлерами. У нас многие ученики Лилия, я смотрю, селлерами становятся. Вот вообще енгуевки-то иногда.
Как будто такое ощущение, как будто они специально пришли. Не, ну знать, это же что... азы профессии же приходишь, чтобы узнавать. Ну да. Значит, а Лили, смотрите, а вы вот ропом, когда говорите, стали, да, вы ропом, получается, вот сначала там менеджером были, а потом вас вот повысили до ропа, да? Или, может быть, нашли кабинет, в котором уже требовался роп? Нет, я сначала была просто менеджером, меня пригласили на менеджера, а потом уже повысили до руководителя отдела продаж. Это московские, да, ребята? Я не помню. Нет, это какие? наш Стерлитамакский, это это вот, как раз диффузор. да, это производство, они со Стерлитамаки, в Стерлитамаке у нас производство идет, и причем меня туда пригласили, я сначала отказалась, потому что, да, там нужно было работать в офисе. Сказал, что нет, меня это не устраивает, что я не буду работать, то, что я вообще переезжаю в Уфу. Ну, как бы, ну, я им откровенно сказала. Потом они мне перезвонили и сказали, но вы пока не переехали, вы сможете выходить в офис, а потом как бы пойдете на удаленку. И я согласилась. Причем я там еще в тот момент работала на другой работе. Я за один день уволилась, туда пошла и сразу на второй день трудоустроилась. То есть 30 марта я уволилась, и 1 апреля меня уже трудоустроили официально. Молодец, Лилия. прям официально работаете? Посмотрите, Лилия, Духтар, какая целеустремленная девушка. Уже, прикиньте, бір ел әлі өтмәген деп Лилия. Жоқ. Бір ел өтмәген, оқып өткенге бізде, и уже Духтар руководит отделом продаж. Представляете, как человек вырос? И уже, даже вот полгода прошло всего, уже получает 140 тысяч. И Лилия собирается на этом не останавливаться. И вот, весь ремонт, бөтіргәті ақса кәрәк, шуға хәзір дұрыс жаса. Даже ипотеку надо платить. Я тоже хотел сказать, это ремонт, это все из-за ремонта. Да, надо зарабатывать, потому что ремонт. Хотите хорошо зарабатывать, тогда оқып алығыз и ипотека алығыз. Мотивация будет. Идите и рожайте. Да, это мотивация. Давайте, вообще я хочу открыть свою ферму, где у меня будет свой аналитик по поиску, например, товаров, да, аналитика вообще маркетплейсов, где лучше продавать в Озоне или на маркетплейсе, в Валберес, да, на Яндексе, возможно. По рекламе хочу, чтобы был определенный менеджер, который пишет SEO-описание хорошее, инфографическое. Короче, Харалдар, Достар, Лилия, это очень амбициозная. У нас вообще все ученики амбициозные. Прикиньте, вот уже какие у нее аппетиты пошли. У Лали 140 тысяч получает, и уже у Демин фирма она сорвала. Представляете? Было тяжело. Вот я вроде бы отвлекалась, я проходила собеседование, но я сама в себе не была уверена, потому что я могу, я знаю все. Когда я села, вот сама с собой поговорила, сказала, я умею, соберись. Ну, это просто человек, там не монстр за экраном сидит, такой же простой человек. Вот только тогда я устроилась на работу. Это значит психологический, да? Да. Люди не верят в себя. А какие-нибудь советы, Лилия? Кто трудоустраивает? Ну, советы нужно вот слушаться Азамат Исмаиловна. На самом деле это нужно каждый день откликаться. Некоторые как откликнулись один раз и сидят, ждут, когда им пришлют техническое задание или еще что-нибудь. Нужно каждый день откликаться, записывать те вопросы, которые были непонятны, на которые ты сам не смог ответить. Лилия, чисто физически человек сколько может кабинетов вести? Чисто физически. Да, и чтобы успевать по дому, смотреть за детьми, вести хозяйство, и чтобы мужу тоже время хватило. Ну, давайте скажем так, у меня 8 кабинетов. 8? Да, если общем посчитать, у меня 8 кабинетов. Но я как бы успеваю, и по дому успеваю, и кушать приготовить, и с мужем побыть, да. Ну, как бы я успеваю. И 8-часовой рабочий день у тебя получается, да? Ну, бывает, конечно, если я куда-то отлучаюсь, значит, я это делаю либо поздно ночью, либо с утра. А То есть нужно не лениться, нужно вставать, да, рано в 7 утра, ложиться поздно, спать, потому что это все равно время же занимает. И если у тебя не будет дедлайна в какое-то время, то, что ты должна встать и уйти, или распределить то, что сегодня мне нужно поехать, там, что-то сделать, ну, в город или еще что-то там, то ты должна определить свое время, чтобы ты успела сделать какие-то моменты. Ну, ты вот можешь спокойно взять свой ноутбук, допустим, да, и завтра уехать в Аслыкуль отдыхать, допустим. Можешь себе такое позволить? Или это будет сложно? Ну, и работать оттуда? Для меня, во-первых, не сложно быть, мне нужно всегда, чтобы была со мной связь какая-то. Вот как мне муж сказал, тебе нужно взять какой-то модем, чтобы всегда у тебя была связь хорошая. Потому что у меня понедельник, вторник, среда и пятница — это видеозвонки, то есть я общаюсь с селлерами. У меня единственный день, когда я не разговариваю, это четверг. Суббота, воскресенье, считай, выходной. Ну, ты, получается, можешь вот взять ноутбук и уехать в Аслыкуль, отдохнуть там с детьми, дети, допустим, купаются, муж там пиво попивает, а ты... Я работаю, да. Ты работаешь? Да. Да? Да. Я тоже так делаю. Я везде, на всех отдыхах, да, вот Альберт Яйлеп кетіп, уже қояшқа ісін қылтырып, пиво себе, да, вот так. Балалар гүлбіше, а мен работаю. Вот. Ты можешь себе так Ну, позволить? могу, но вот в пятницу мы едем, например, куда-нибудь. В обед я беру свой ноутбук, сажусь в машину, муж за рулем, я еду работаю. Значит, даже в машине можешь работать. Да.
Ну, я это практикую, да. Мы вот когда едем, например, в деревню, ехать далеко, и мы выезжаем где-то в обед, и я еду, получается, работаю, муж за рулем. Вот, короче, доктор, видите, я же вам говорила, что менеджер маркетплейса может работать везде. Ты смотри, Лилия, еще один вопрос хотела задать. Вот 8 кабинетов, это потолок мы? Нет. Нет, да? Ну, я же говорю, я хочу, чтобы у меня была фирма. Ну, это фирма, это ладно. А вот 8 кабинет, это потолок или еще одного можно? человека. Для Для одного одного человека. Ну, нет, я думаю, еще 2 можно вести. Еще 2 можно вести. Вот, доктор, можно спокойно 10 кабинетов вести. Это она 8-часовой рабочий день у нее, 8-часовой, ведет 8 кабинетов. Если будет, значит, 10 вести кабинетов, 10-часовой рабочий день. Пускай работает день на ваши 10 часов. Мы вообще-то 24 часа в сутки работаем. Вообще, сағат бірде ұйықтап қайтамын, ішім бірде. Я вот что заметил. Ключевое, люди, которые трудоустраиваются, менеджеры, которые трудоустраиваются, одно у них свойство есть. Они открыты. В целом открыты. они как бы. Открыты, да. И Аллах Та'аля дает баракат. И таким людям. делятся информацией, не жадничают. Кстати, вот не жадные еще люди я заметила. Вот, Да. она даже купила, Лилия Балмерда. Потому что вот даже история Заримы, да, у нее сразу, вот она прошла обучение, даже во время обучения сразу 3 селлера как написала, там по 60-70 тысяч каждый, и вот у нее там суммарно у нее 200 тысяч на тот момент выходило, тогда еще. Да. То есть она как бы Лилия, открыта была. хиня решила. Чтобы прямо ну, ты же это видишь, у тебя, ладно, сейчас такие селлеры. Ну, селлеры же тоже разные бывают. Лилия уже у лишнего ассистента бар, доктор. Представляете? А у меня нету. Кстати, у меня личный ассистент. Давай за счет фирмы. Она на мне вытрала. Ну, у вас же это там текучка кадров. У кого? Каждые 2 недели менять надо будет. У меня что ли? Я вообще-то хороший работодатель. Я хорошо плачу. Но зато требую инды конкретно. Здесь сейчас хотят результат, и если у них ожидание там 40 тысяч сразу получать, они, ну, типа, нет, 40, не 40, нет, не 40, ну и все тогда, грубо говоря, так. Там же надо понять, что сперва 15, потом 25, потом 40, 60, 100, и вот так как бы это все растет. То есть с каждым новым опытом продаешь себя уже дороже. Ну да, ну вот первый мой селлер вообще мне заплатил 5000, потом 10 было, потом 15, 20, 25, 30. Как бы каждый раз на 5000 она мне прибавляла. Ну, как и работает, да? Вот, но мы, к слову, на обучении такие говорим, что есть определенный план развития менеджера. То есть начинаешь с этого, потом становишься, потом станешь главным менеджером, потом ропом и так далее, и так далее. Вот, ну, как бы определенный такой, как сказать, roadmap есть. Умное слово, да? Путь развития есть. Какой чуть этот не потерял, да, А меня в санатории такая. А что, меня тоже надо путевка в санаторий? Разыграем санаторий с башкирской домохозяйкой, с вами вместе. Да, да. Без мужиков давай. Ну, без мужиков, да. Ну, вообще как. А давайте Я реально лытканда так. мужик Вот, так давайте как. Хорошо, давайте так. То есть вы и одна, например, ученица, кто выиграет. Ага. санаторий. Вас двоих отправим. Да, вас двоих. Только хышкаганинде. Ну, Я ей подберем, ешку. подберем время. Короче, достар, мы тут решили разыграть санаторийға путевка без мужиков. И қатындар ғана. Менімен кім барғысы келе санаторийға ялайттырға, пожалуйста, сначала келегіз біздің онлайн немеге? Онлайн-экскурсия. Онлайн-экскурсия. Онлайн-экскурсия, что это такое? Онлайн-экскурсия, достар, как раз таки біз таныштырават с профессией менеджер маркетплейса. Расскажем, кто такой менеджер маркетплейса, сколько он зарабатывает и сколько он может в будущем зарабатывать, достар. И вообще, с чем его едят эту профессию, и как его едят. Абсолютно вся информация будет на этой онлайн-экскурсии, достар. АЕО пройдет 19 числа в 19:30, и мы помимо путевок в санаторий разыграем стиральная машина и холодильник еще. Нифига себе, ты оформила на стиральной машине, на икара холодильник. Да, давайте вы сейчас нам это Кто выиграет, подарите мне, пожалуйста. Так, достар, слышали? Стиральная машина, холодильник и путевка в санаторий. Так что не пропусти нашу онлайн-экскурсию. Короче, достар, біз өтіп онлайн экскурсиялар, потому что там такие крутые подарки разыгрываются. А вообще без подарок, вообще даже заманивают людей на баштары. Кем укырға келейген, ана менеджера маркетплейса, солар ғана келеген онлайн экскурсияға. А теге, қазір холодильник, стиральная машина и теге немеке анау путевка санаторийға выиграть хочу тек онлайн экскурсия, чтобы келе бермеген. Приходите только люди дела. Да, люди дела. У кого есть намерение отучиться и получить эту профессию, шулар ғана келеген. Потому что, между прочим, это очень выгодная и очень хорошая профессия на сегодняшний день, особенно для женщин, Потому что особенно еще, кстати, кто живет за городом, вот для них это вообще офигительная профессия. Потому что ездить в город, вот, допустим, я езжу в город, да, целый час тратить на дорогу очень тяжело. Целый час на дорогу, туда, потом целый час обратно. 2 часа вот я трачу на дорогу. И эти 2 часа можно было столько дел переделать дома. Или с ребенком провести время, или с мужем провести время.